Итак, всем привет, дорогие телезрители. С вами я, Саша. И сегодня я буду, точнее не буду, я вам сегодня покажу. Как выглядят мои котята. Многие спрашивают, когда твоя кошка родит, как твои котята выглядят там. Сейчас вам отвечу. Вот у меня вот эта Мурка. Вот она. Вот это вот у меня. Вот этот котенок, который родился. Куда ты пошла? Это девочка. Можешь показать. Вот. Это девочка. Ее зовут Нюша. Я ее так назвала. А вот это она тоже девочка. Вот это я пока почти на минутку. Почти на минутку. Это вот ее я пока не назвал. Просто я не знаю, как ее назвать. Смотрите, какое лицо смешное. Вот Мурка у меня развалилась. Так, иди сосать, Нюша, молочко своей мамы. С вами был Саша. Всем удачи, всем пока.